Вчера я в новостях прочитал на сайте Украинской православной Церкви про то, что у Владыки Арсения проблемы с отоплением в Понимая, что у него возраст и болячки, и все, насколько это ужасно и плохо. Но я вам хочу сказать, что зная Владыку Арсения, это человек очень сильный духом, и он пережил очень много в жизни всего. И все эти испытания для него, они только укрепляют его дух. И все это к славе Божьей. Есть святители, которые писали, что «я полюбил страдания» что когда такие люди, как и Арсений, которые пережили много чего в жизни, и он сделал для народа Украины очень много, и для беженцев, и для переселенцев, и пережил э, вот эту полугодичную, скажем так, блокаду, жили в подвале, он очень сильный и очень крепкий. И я пытался узнать, что там, как дела, мне ответили так, сказали, как сказал Владыка Арсений, когда я спрашиваю, Владыка, как вы, что тут, понимая, что все очень сложно, а он сказал так, зубов нема, але манку жуют. <laughs> это вот весь наш ладык Арсений. Призываю всех, уважаемые братья и сестры, чтобы мы молились. У нас в телеграм-канале в описании вы увидите ссылку. Мы каждый день поминаем и больных. И канон Божьей Матери специальный вот, в скорби сущих, где мы поминаем наших владык. И Арсений очень смиренно это все принимает. И я думаю, что каждый из нас должен задуматься о том, что когда ты в жизни попадаешь в такую ситуацию, ты понимаешь, что вот пострадать за Христа, это такое великое святое дело, что никто не хочет с этого, знаете, раньше времени уходить. Вчера мне сказали такую вещь. Вот привели в пример одного э, протодиака, если не ошибаюсь, который был в Соловках. И там э, с... родственники писали письма, чтобы его освободить. А он написал, не мешайте мне страдать за Христа. Укрепи Господи Владыку Арсения Митрополита, будем молиться за него. Поверьте, все это к славе Божией. Любые страдания, они закаляют человека и дают ему возможность стать настолько сильным, что потом в жизни это очень пригодится и э, даст Бог будет мир. И нам очень нужна будет помощь и слова такого святителя, который пережил очень сложные проблемы. У нас на канале мы помогали одну нашу батюшке с Киевской Митрополии отца он болел очень непростой болезнью, но Господь его разрешил от этой болезни, и вчера он упокоился. Прошу молитву за отца Андрея, священника, чтобы Господь принял его душу. Закончились его страдания, муки, болезни, вся вот эта вот житейская суета. И я уверен, что Господь его примет в вечное блаженство. Всех ради Господь и гарного дня. Я у вас справа, пишите.